свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Треск, грохот и стук. Пеппа и ее друзья сейчас в детском саду. Сегодня, детишки, мы познакомимся с инструментами, которые трещат, грохочут и стучат. Ура! Сначала выберите по инструменту из музыкальной комнаты. Я взял барабаны. Они называются бонго, Дэнни. По ним нужно бить руками. Вот так. А у меня плоский бонго-барабан. Это у тебя Бойрон. Он из Ирландии. По нему бьют маленькой палочкой вот так. А я взял тамбурин. Очень хорошо, Педро. Его еще можно трясти вот так. Я взяла большой барабан. Большая бас-бочка. Я не знаю, как это называется, но он скрипучий. Это Кэнди называется Гуиро. Он приехал к нам прямо из Южной Америки. Ух ты! Как он попал сюда? Я привезла его с собой из отпуска. А это что? А это маракас. Я привезла их с собой из отпуска из Испании. А это треугольник. Мой папа продает их наборами по 10 штучек. Спасибо, Фредди, я это запомню. Не нужно ехать в отпуск, чтобы привезти их. Спасибо. Это что? А это кастаньеты. Мой папа продает их наборами по 5 штучек. Спасибо, Фредди. Оле! Вот как нужно играть на кастаньетах. Потренируйся, Эмили. А мне обязательно танцевать? Ха-ха, нет, просто извлекай из них цокающий звук. Я вижу у Ребекки цимбалы. Да. Вы знаете, как ваши инструменты звучат, и мы можем сыграть на них все вместе. Приготовились? Внимание, марш! Стоп, стоп, стоп! Это совсем не музыка, это всего лишь шум. Кто угодно может бить и грохотать, но чтобы извлечь музыку, нужно слушать друг друга, а еще соблюдать ритм. Мадам Газель, я не могу извлекать музыку, слушая других. Ты можешь хлопать? Да. Раз можешь хлопать, сможешь и музицировать. Девочки, повторяйте за мной. И мальчики. Мадам Газель превратила хлопанье в музыку. И стоп. А теперь мы поучимся играть на инструментах все вместе. Родители пришли забрать своих детей. А вы как раз вовремя. Позвольте представить оркестр треска, грохота и стука. Ура! Детишки приготовились. Внимание! Начали! Браво! Возможно, кто-то из моих старых учеников присоединится к нам. Ищите свои инструменты, детишки. Да, мадам Газель! Мадам Газель учила всех мам и пап, когда они были маленькими. Это довольно трудно, папа, но играть нужно вот так. Давай посмотрим, не разучился ли я. Папа, ты умеешь играть на барабанах. Я большой специалист по барабанам. Хорошо трещите, грохочите и стучите. А теперь мелодия.